Через Фейсбук і через сайт міської ради. Головна мета зібрати людей, яким не байдуже, що твориться сьогодні в Україні. Ви знаєте, де наголошена гібридна війна російського агресора проти нашої держави. Українська армія гречна історії рубежі нашої країни. У Бердянську сьогодні герої України! Малию щенією, ви знаєте, сіла, який борди, восьму місту, це наш вихованець Бердянська. Сьогодні 530 бердянців мають вже посвідчення учасники АТО, які одні демобілізовані, інші повертаються в АТО. Більшість захищає сьогодні в АТО Україну. Сьогодні більше близько тисячі бердянців заходять в українській армії, виконують свій священний обов'язок захищаючи Україну. Панація бердянців, на жаль, загинула їхні фотографії і анотації про подвиги є на стеді. Герої не вмирають у виконавчому комітеті Бердянської міської ради, де часто живі квіти біля цього стенду. У кожному навчальному закладі є такі стенди з героями-бродянцями, які захищали і загинули. І сьогодні дуже важливо. Дивитися такі фільми, тому що, ну, на жаль, молодь більше має комп'ютери, може подивитися, а більш старшого віку бердянці не мають можливості. Ми запрошували різні вікові групи на перегляд цих фільмів, щоб ви побачили дійсно, як йдеться війна, як мужні українські воїни, полку Азов, Збройних сил України, Національної гвардії України. Служби безпеки України, Державної прикордонної служби сьогодні захищає нашу державу. Ми підтримуємо міська ініціативу патріотичних організацій міста Бердянської в першу чергу цивільного корпусу АЗОВ, дякуючи Артему Сідорину сьогодні. І покажемо фільми про показу, покажемо про героїчну оборону Дебальцева два роки назад, року сьогодні. Саме сьогодні, 10 лютого два роки назад, Волга Зов звільнив Широким, наступальна операція, під час якої було знищено більше 10 єдиниць бронетехніки, 100 бойовиків. Тому я вам бажаю, що ви подивилися ці фільми, як можна більше популяризували ці фільми сьогодні для бородянців, тому що ви їх побачите. На флешці їх можна взяти. І в Артема Сідоріна, і в мене кабінет номер 11 перший поверх-оконкому. Передати іншим. Ці фільми направлені в кожен навчальний заклад сьогодні. І тільки, що подивилися, 200 студентів у університеті педагогічному, вони мали тут сидіти на креслах, але вони вже подивилися фільм. Кожну школу направлені в ці фільми. Тому я вас прошу по максимуму ці фільми популяризувати, тому що ввічення пам'яті наших героїв. Показ героической обороны, героической битвы за нашу Украину під час этой гибридной неравнодушной войны, это очень сегодня важно. тренировался, и военную литературу даже продолжал изучать, вот что-то внутри подсказывало, что эти события грядут. Еще не было полного понимания, с какой стороны оно придет, но было ощущение очень сильное. Это очень уникальная война, такой, может, наверное, и не было нигде в мире, когда в войне принимает участие вот весь народ на таком уровне. Волонтерская поддержка, то есть армия то есть, способна армия, я во всей, то есть, большинство, это тоже старая проклятая система. Но есть этот определенный костяк, который как раз вот родился во время этой революции, позже уже вот востока то Вот его вот одевают, а одевают волонтеры, он берет в руки оружие, сам он напильником доделывает и идет в бой. То есть, также весь опыт этого АТО достигнут огромной крови, огромными потерями. То есть, все доучиваются уже в ходе боевых событий. Почему не на а, Абсолютно рандомный выбор был. Я не стремился попасть в азов. Я стремился попасть в батальон, который будет на передовой. Когда я начал анализировать, начал искать, куда же пойти, один мой знакомый, посоветовал, иди в азов, они работают на передовой, они боевые ребята. Они патриоты, они чтут украинские традиции. はい。<noise> Теперь сейчас одиннадцатый Кто Кто не взял? Потому что, видимо, там будет профлан. Все. Видимо, раз. До войны у меня был прекрасный большой кабинет, Кожа кресло генерального директора и прекрасные перспективы абсолютно во всем. Но я понял, что пришло время, когда все нужно откладывать все дела. Абсолютно все. всем украинцам все нужно сейчас бросать и срочно идти брать в руки оружие. Я воюю не за собственные амбиции, не за собственные даже убеждения. Я воюю за тех Детей, которые сейчас подрастают в Украине, я хочу, чтобы они жили, и их родители не носили взятки в школе, в школу. чтобы, они, чтобы гаишники не вымогали деньги на дорогу, ну и разные вот эти вот такие, знаете, штуки, которые часто в обществе всплывают. надоело сидеть на диване со стороны наблюдателей. Чем больше мы общественными усилиями сделаем вклад в эти события, я думаю, быстрее на чем-то закончится. Но я верю в нашу победу. Хотя тут мнение, что этого не победит или не бывает. Но не будет, точнее. Но встанет <соединясь> потому, что все-таки мы где-то победим. Мариуполь был и останется в Крымске. Я вот это верю. свободы. По сути, это выкачка ресурсов для огромной-огромной машины, во главе которой стоят старые кагибисты с Путиным во главе. Сейчас олигархи, это те же гемня, то есть, которая теперь получила просто право вылезти наружу и без приваза. Хочется идти Хочется идти Тоже... Тоже. Как? Даже стри... стри... вот ворю... как-то в арену наше укрепление, но это наше наступление, оно происходит очень скоро. Я сердце чувствую. И очень хочется вперед. Хочется уже поговорить с вами. Да не пустим мы не волнуйтесь. Да стена там стоит, не пусть мы Если они, то есть Путин решится штурмовать Мариуполь, это будет для 21 века очень значимым событие. Есть, это будет открытое вторжение, действительно, это будет, наверное, третья мировая с порог ее. Сейчас остановить его до этого. То есть, если мы втянем в это огромное количество войск, да, будет очень много жертв, военных, мирных, это ни к чему хорошему не приведет. То есть хочу, чтобы в России это тоже понимали. Я не знаю, как э, люди с той стороны, но вот в частности мы, я, мои парни, мы все настроены только на победу. Только на победу. На смерть тоже настроены. Но ни в коем случае не на э, военные карьеры или как бы прожить дальше. Мы подобным даже голову не забиваем. Мы живем, это, это наше души, это наша война, это наша территория. Мы сюда никого не пропустим. Никого. Что бы у них ни было. Реактивные системы, танки, пехота, там авиация без разницы. Мы, патриоты, мы добровольцы, мы пришли сюда жить, если надо умереть. Я ничего не хочу говорить. Никак. Для себя я уже определился давно. Себе ну, я нового ничего сказать не могу. А окружающим людям, мне кажется, каждый из нас должен быть все-таки свободным человеком. И сам решать, узнавать мне это или не узнавать, делать мне это или не делать. Я никому не хочу навязывать свою точку зрения. Я хочу, чтобы каждый самостоятельно приходил. Просто для нашей сыны появился шанс. Еще два года назад у нас не было. Все шло, как и было, а сейчас многие ну, проснулись. И я надеюсь, что проснутся вот еще больше завтра. Самых самого кончика до ногтей, до там, корней волос, там абсолютно все молекулы, все, которые у нас, это украинские. И за это нужно жить, за это даже можно умереть. И тогда я принял решение идти на спать, в Добромочийский металлург. Я лег спать, на следующее утро я уже освещал его. Я хочу реализовать здоровье. Я хочу, чтобы в этой стране у всех был шанс реализовать себя чтобы то закон был для всех, а не только для определенного слоя населения. И я хочу увидеть сильную украинскую державу, сильную армию, независимую от кого, сильную экономику, процветающую. Вот как я, что я хочу. Почему я здесь, почему именно война дает шанс отправиться субботу. Э дает шанс построить новую страну. <связь> а там, и, общем, он проверяет нас на прочность, так сказать. Если мы выстоим, а мы выстоим, то у нас два один Мы побеждаем, либо она всех стирает сюда земли. <связь> <связь> когда мы победим, мы будем строить. Мы будем строить для инженерных мы будем строить дороги, аэродромы, инфраструктуру развивать мосты, ну, сооружения, то есть будем отстраивать. Это революция, я увидел шанс в Украине. Я считаю, что независимость Украина получила в вот этом 2014 году. То есть в Европе раньше была Берлинская стена в Германии. Вот она вот рухнула 89 Вот у нас наша стена рухнула сейчас. Thank you.